Шостого нашого засідання комісії про встановлення мінімальної суми річного доходу, отриманого від самостійного обробітку 1 гектара земельної ділянки паю на території Новогузького району. Повідач біла Олена Станіславовна, виконувач обов'язків, начальника Нововузького відділення Баштанської ОДПІ. Здравствуйте, депутати. Я хочу более детально остановиться на этом проекте, так как фискальная служба очень активное участие принимала в разработке этих рекомендаций. По 2014 году по области был сделан анализ проведен. Нагрузка на один гектар подоходного налога уплаченного предпринимателями, предприятиями, которые арендуют паи, он тогда составлял приблизительно 100 гривен. То есть по области в среднем было 97 гривен. Когда граждане, которые самостоятельно обрабатывали свои земли за 2014 год, средняя нагрузка подоходного у них сложила ну, 64 гривны с натяжкой. Дабы привести все к общему знаменателю, как-то выровнять нагрузку сбалансировать бюджет и наполнить его, были фискальной службой предложения внести в налоговый кодекс изменения, дополнить его статьями. Они передавались эти предложения и народным депутатам Верховную Раду, в частности Водотурскому, и передавались на ДФС Украины с просьбой при рассмотрении изменений в налоговый кодекс как бы учесть данные вопросы. Но на сегодняшний день как бы Пока изменений в кодекс не вносятся, поэтому решили на областном уровне попытаться подойти, выработать единый подход. Предприятия, которые арендуют землю у граждан, соответственно, платят им арендную плату, которая рассчитывается от нормативной денежной оценки с учетом всех коэффициентов, ставок, и от этой суммы выплачивается 15% бюджет, в этом году 18%, так как изменения по ставкам прошли. Такую методику мы попытались выработать и для граждан, которые самостоятельно обрабатывают земли. Предложили это постоянной комиссии при облраде, но мы вставили ставку по земле 3%, так как в кодексе прописано не меньше 3%. Но комиссия при рассмотрении рекомендаций, которые пришли с ДРЗО Кадастра Украины о том, что при рассмотрении договоров пересмотре уже ставку применять 8%, соответственно, как бы приняла их рекомендации к рассмотрению и внесла изменения по ставке налога. Соответственно, сумма э, минимально рассчиталась в 1880 гривен, э, подоходный 15% с одного гектара 282 гривны. Э, хочу информационно рассказать о ситуации, которая да, сложилась в Новом Боге по результатам декларирования за 2015 год на 1.05 число. А нагрузка составляет 96,7 гривен. Как бы в принципе, э, рост к прошлому году есть. Э, мы идем, повышая нагрузку, но при этом, если мы будем пользоваться рекомендациями, которые э, как бы предложил областной совет, да, то в бюджет можно было дополнительно еще обеспечить 4 миллиона подоходных. Плюс к тем, которые на сегодняшний день как бы задекларированы. Также был мной проведен расчет минимальной суммы конкретно по Новобукскому району, в разрезе сельских советов города. Значит, если учитывать все коэффициенты, как предложились в рекомендациях областного совета, то минимальная сумма дохода должна составлять 2961 гривна, соответственно подоходный 533 гривны с гектара. Это бралось в расчет нормативно-денежная оценка по всем сельским советам, в среднем выводилась и выводилась по району. Такая сумма. Так, года, да? Да. Значит, опять же, можно? Да, да, да. Это дай Бог Я спрашиваю вас, можно пытаться? Можно, конечно. Значит, это средняя нормативная оценка за один гектар, да? Да. Тысячу и две. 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 Рилля. Рилля. Правда, конкретно рилля, потому что коэффициент 1,756 по высшему обогаторительному насаджению, он не применяется. Хорошо, теперь, хорошо, я понял. Ну, допустим, возьмем моделью Вольно-Запорожский сельский совет, 2000, там, по-моему, тысячи, если меня не изменяя 1600, по-моему, да, да, и возьмем, допустим, моделью Софиевскую. Какая-то 2400, там, по-моему, тысячи, да? 2879, Вильно-Запорожье, 10738, норматик. То есть разница выше, да? Конечно, но, поэтому и уревненная. А мы а мы будем платить, что будем в разрезе каждый сельский совет будет но... нет, смотрите, для чего взялась, я вам привела информацию. Да, то есть минимальная сумма, да, например, для Николаевской области установилась 1880. Взяли все нормативно-денежные оценки, вывела средняя по Николаевской области, да, релье 11147. Если мы посмотрим на расчеты и брать конкретно новый бух, то так как здесь земли очень богатые, плодородные и сам по себе район очень богат на земле, да, и она здесь, в принципе, как бы и не очень дешевая по нормативно-денежной оценке, то минимальный доход 2 961. То есть разница большая. Хотя буду, буду Я вам говорю, что Да ничего не, не буду. Я не Я говорю, Але знову ж таки ми вертаємося знову-таки до землі. Це те, про що ми весь час да, говоримо. Розуміло, про що весь час депутати і вказують у і газеті, пишуть і печатають, і про що ми весь час сперечаємося із владою по поводу е оренди і плати да, внески оцих по е відшкодувальню. І вирішено було рішення на сесії 1200 гривень. І не треба робити. По 900 там, спеціальному відділити і так робити. далі, дурить тільки людей і дурить е, депутатський корпус як районної ради, так і депутатський е, корпус кожного села. Тому ви самі бачите, 1200 гривень це ще пільгова орендна плата, правильно? Порівняно по з 1800 а, а якщо взяти по Новопольському району... Ви самі почули 2961 гривня. Буде все. Я завжди говорю, а кому не вигодно так користуватися за 1200 гривень, то я думаю, що є стільки. Кому... кому вигодно буде користуватися і сплачувати таку суму, якщо середня обласна прийнята 1880 гривень. Є ще питання до Олени Станиславовні. Ну, є пожелання, пані Станіславовні. Успіху в наповненні бюджету району, а ми вам будемо допомагати. Спасибо. Є будь ласка, большое. Є предположення підтримати рекомендацію, яка у вас на руках покладала не з правильний. Хто за те, що даному рекомендацію прийнять, прошу голосувати.